Надья из 3 бревен. Приготовлено 3 бревна. Лежат они на перекладинах, на таких. И вот на них, на 2 бревнах разжигаются щепки, разжигаются дрова. Бревна были сыроваты, поэтому мы долго жгли, помучились, конечно, мы с этим процессом, но растопили. Вот так прикладывается 3-е бревно сверху, и бревна сами друг друга начинают растапливать. Образуется между ними уголь, и он сжигает. Вот здесь видно, как огня стало больше, в середине уголь появился. Этот костер, он не требует подкладывания никаких дров, они вот бревна лежат и горят вот так вот всю ночь. Ну, часа 4 они точно горят, 4-5 часов. Потихоньку они сжигают друг друга. При этом костер создает тепло, и вокруг него можно сидеть и греться, и люди спят даже в тайге с таким костром. Вот тут видно, как уже они разгорелись, подсохли. Уже прошло время, уже стемнело. И они все горят. Вот здесь уже они разгорелись. И горели уже сильно. Тепла от них уже больше было прям. И утром сгорели они вот так все дотла.